Всем привет, с вами Макс ГФД, и сегодня в таком случае мне опять стучат в квартиру. Да, мне опять стучат в квартиру. Я вам сейчас сам покажу. Ну, я смотрел в глазок, там никого нет. Вот, смотрите, ребят. Сейчас я включу. Ребят, видите, тут никого нету. Я не знаю. Мы стучались только что в квартиру. Вообще было полная плохо была. Я сейчас не знаю, что мне делать. Мне прям сейчас только что стучали в дверь, да. О, ребят, опять стучат. Я не знаю, ребят. Но там никого нет. Просто никого нет. Что это такое? Вот я не знаю, что мне делать. Мне, короче, просто стучат в квартиру. Брат вообще в магазин ушел. Да, один остался дома, я не знаю. На улице, наверное, тоже никого там нету. Почему у меня камера такая плохая? Вот так-то лучше. Все, ребят, вы будете... Там тоже никого нет. Там одна слякоть и все. Я не знаю, что мне делать. Просто не знаю. Это опять стучат. Просто не знаю, что мне делать. Уже позвонил родителям. Брату позвонил. Они сказали просто ждать, когда брат сказал, что когда он придет. Это вообще просто попа полная. Я не знаю, что мне сейчас делать. Вот я снимаю сегодня с телефона. Я просто не знаю, что мне делать. Давайте еще раз посмотрим. Вот видите? Тут просто никого нет. Это полный пипец. Я вам сейчас докажу, что дома просто никого нет. Тут никого нет. Я правда дома один. Тут тоже никого нет. Тут телевизор. Это моя комната. Тут тоже ничего нету. Пойдемте в ту комнату. Так. Тут тоже никого нет. Даже в шкафу. Там тоже никого. Там только это и эти никого, да? Сейчас я вам докажу, что я тут только один. Видите? Я просто не знаю. Мне сейчас стучат и стучат. Стучат и стучат. Вот опять стучат, ребят, в дверь. Не знаю. Вот сразу подхожу. И тут никого нет. Блин, я просто не знаю. Моя куртка, в которой я схожу в школу.